Добрый день, уважаемые зрители и подписчики канала. Хотя я всегда говорю, что показывать обрезку деревьев, это, в общем-то, на ютубе много таких видео. Однако они, как я считаю, ничему не учат. Здесь очень многое решается интуитивно. Но, тем не менее, летняя, а если точнее июньская обрезка абрикоса, которую я сейчас буду делать и показывать вам, очень важная операция. Я постараюсь изложить вам основные принципы. Надеюсь, вы все поймете и сделаете у себя правильно, если будете делать. Итак, абрикос в июне я обрезаю по двум основным причинам. Давайте по порядку. Итак, причина первая. Весной было достаточно много осадков, да и сейчас они идут, дождики. Абрикос дал очень сильные приросты. Вот они. Тут и по метру есть, и даже, наверное, больше. Но этот абрикос, который мне достался, один из трех, он сформирован, пусть и неправильной, корявенькой, но в форме чаши. И моя задача удержать его в форме этой чаши. Я не хочу, чтобы дерево вымахало Бог знает какой высоты, и я, вот как у меня есть такой абрикос, я не могу там даже плоды сорвать. Я жду, когда они упадут. Это не дело. Вот с этого абрикоса он крупный, вкусный, очень легко собирать плоды. Вот, все, на расстоянии руки буквально. Но для этого надо его удержать. Поэтому вот эти приросты, которые растут не туда, и которые выросли очень большими, нужно удалить. Частично полностью вырезать, а частично просто укоротить. Ну, для начала давайте удалять те побеги, которые растут внутрь кроны. Ну вот, например, вот, видите, вот он растет внутрь кроны, он загущает ее, он нам не нужен. Его мы будем сейчас удалять. Следующий вариант. Вот смотрите, вот побег, который растет вертикально вверх. Если вот так оставить, он вымахает очень быстро и надолго, и всерьез. Мы его удалим. А вот эту веточку, которая растет в бок, мы наоборот оставим, чтобы развивался абрикос именно в сторону, в бок. Чем горизонтальнее ветка, тем больше на ней будет заложено цветочных почек. И она не будет высокой, и при этом будет давать хороший урожай. А вот эту вот вертикальную просто удаляем. Надеюсь, вы поняли, что на первом этапе мы удаляем все загущающее, что идет внутрь кроны, и все то, что растет вертикально вверх, не давая дереву уходить туда наверх. Оставляем все то, что растет в бок, на боковую ветку переводим, так сказать. Это первая причина обрезка. Теперь давайте рассмотрим вторую и тоже не менее важную. Дело в том, что абрикос – культура, которая имеет очень короткий период глубокого физиологического покоя. Что это значит? Это значит, что зимой, буквально после Нового года, он готов проснуться. И зачастую в южных регионах так и бывает. Оттепель, особенно затянувшаяся, вызывает его слишком раннее цветение. Вернувшиеся потом заморозки, морозы, естественно, все эти цветочные почки убивают. Собственно, что и произошло в этом году. У меня 3 абрикоса. Вот этот абрикос, мой самый любимый, попал как раз во время цветения под заморозок. Тут плодов, по-моему, 4 или 5 штучек я насчитал всего. В то время как соседние, вернее, мои же абрикосы усыпаны плодами. Почему? Потому что цвели чуть-чуть позже. И вот одна из задач июньской обрезки абрикоса – это как раз оттянуть время его цветения. Сделать так, чтобы он цвел на неделю, на 10 дней, на 2 недели, может быть, даже позже, чем обычно. И возможно проскочить вот этот вот период опасных заморозков. Что для этого нужно? Для этого нужно вот этот прирост этого года, который уже метр вымахал и даже больше, укоротить. Здесь каких-то правил нет. Можно укоротить наполовину, можно укоротить еще больше, оставив сантиметров 30, скажем, вот так. К чему это приведет? Рост еще у дерева продолжается. Вот здесь начнут просыпаться почки на вот этом оставшемся пенечке. И он даст несколько побегов новых. Но, так как дерево уже кучу сил потратило, и так как уже, в принципе, рост заканчивается, то этих побегов будет несколько, но они будут уже коротенькие. Сантиметров 20-30, скорее всего. И на них с опозданием, потому что мы же обрезали, с опозданием на 2 недели приблизительно будут заложены цветочные почки, которые, если так теоретически рассуждать, весной зацветут на 2 недели позже. Ну вот, это что касается теории. Сейчас я свое дерево обрежу, а потом продолжим. Еще несколько интересных моментов. Ну вот,
Все вот эти вот операции, которые я вам только что показал, мы делаем на приростах этого года, вот 2020-го. Сейчас я в 2020-м это все снимаю. На них нету плодов, ну, у меня, повторюсь, под заморозки попал, на нем фактически плодов нет. Но есть варианты другой. Вот у меня, например, одна из веток, многолетних уже, она растет внутрь кроны. Я ее тоже хочу удалить. В июне вполне возможно это сделать. Берем ножовочку и вот эту часть сейчас отпилим. Вот что мы имеем: полностью открытую чашу, хорошо проветриваемую, с укороченными приростами этого года. На них цветочные почки заложатся позже. И, надеюсь, они проскочат эти самые заморозки. Абрикос культура светолюбивая, света надо по максимуму, поэтому вот эта чаша самое то для него. Теперь очень важный момент, когда делать такую обрезку. Она не случайно, эта обрезка называется не просто летняя, а именно июньской. Потому что вам нужно успеть ее сделать в период приблизительно с 15 июня до конца июня. Повторюсь, я показываю свой участок, юг Украины, свои деревья. Может быть, вам надо какую-то корректировку делать, не знаю. Регионы разные. Итак, мы делаем ее с 15 июня по конец июня. Почему? Потому что у дерева еще есть время нарастить новые побеги. Вот на этих коротеньких веточках, которые мы поставляли, должны успеть вырасти новые побеги, на которых с опозданием заложатся цветочные почки. Если сделаете позже, если будете ждать, пока у вас урожай созреет, после сбора урожая, там в июле где-то начнете обрезать, ну, во-первых, могут не успеть просто вырасти, а если даже и вырастут, могут не успеть вызреть и зимой вымерзнуть. То есть вы опять же без урожая останетесь. Поэтому именно в июне нужно эту операцию сделать. Кстати сказать, вот такая июньская обрезка, она деревом переносится достаточно легко, и ранки заживают гораздо проще и гораздо быстрее. Вот эта обрезка ни в коем случае не заменяет основные обрезки, там весеннюю или осеннюю, когда вы делаете, опять же, в зависимости от региона. Все равно основная обрезка остается весной и осенью. Ну, а это как дополнительное, которое существенно облегчает вам жизнь потом. Конечно, после такой достаточно радикальной обрезки абрикос стоит полить и подкормить. Еще только конец июня можно подкормить с большим количеством азотных удобрений. Сколько поливать, чем удобрять, в описании к видео будут ссылочки, переходите, смотрите, об этом я уже снимал свое видео. Кстати сказать, точно так же снимал и видео о том, почему абрикос не плодоносит. Все ссылочки, повторюсь, в описании к этому видео. Переходите, смотрите, если интересно. Я сказал, у меня 3 абрикоса на участке, и все они плодоносят в разное время. Это настолько удобно. Сначала один, потом другой, потом третий. Но вот сейчас, гуляя по своему селу, я вижу, что у людей уже абрикосы. Еще только, ну, грубо говоря, 2-я часть июня, а уже есть совершенно спелые абрикосы. Я подумал, как классно было бы на участке сделать такой своеобразный конвейер. А ведь есть и поздние сорта. То есть растянуть плодоношение абрикоса на все лето. И все лето наслаждаться этим великолепным фруктом. Я очень люблю абрикосы. Это и вкусно, и полезно. И в свежем виде, и в виде каких-то заготовок, и обязательно, конечно, в сушеном виде. Тоже об этом я видео уже снимал когда-то. Поэтому есть у меня такая задача посадить несколько саженцев с разными сроками созревания, вызвав таким образом такой абрикосовый конвейер у себя на участке. Ну вот, у меня на сегодня все. Смотрите видео, подписывайтесь на канал, заходите на мою страничку на Фейсбуке «Сад. Ежедневный уход». Анализируйте, думайте и смелее берите в руки секатор и ножовку. Всего доброго.